Берегись уловок этой твари. Останешься в Кальстаде? Я там уже храню пару асов на льду. Я найду своего сына. Хочешь увидеть?
Пойдешь с нами в набег? Поднимай парус! Убрать парус! Парус поднять! Первый набег я шел с невероятно сильными и храбрыми бойцами. Яростными и безжалостными. Я встретил их, когда был наемником, и мы сдружились. Они решили, что примут меня, если я покажу, что достаточно силен. На Хольмганге? Они устроили мне поединок с медведем. Здоровенным и злющим. Раз ты еще жив, значит, все кончилось хорошо. На моих бедрах и по сей день видны шрамы. Но через пару часов я сумел его побороть. Той ночью я столько выпил, что не чувствовал. И даже с Мишкой поделился. Значит, он выжил? Мы же не бились насмерть. Он был с теми воинами дольше моего. И еще много лет сражался с ним. Ты умрешь! Он был с теми воинами дольше моего.
Во имя Одина! Поднять парус! Мы же не бились насмерть. Он был с теми воинами дольше моего. И еще много лет сражался вместе с ним. Я всему у него научился. Очень странная история. Тем она и дальше. Эй, хватит! Больше паруса! Ты что делаешь? Эй, прекрати! Парус! Ветер! Больше паруса!
Здравствуй. Пойдешь с нами? Парус! Парус поднять! Парус поменьше! Поднять парус! Поднимай парус! Больше паруса! Спустить парус! Парус поднять!
Поднимай парус!
Пойдешь с нами в набег? Берегись. Эту реку теперь охраняет какой-то герой. Поднять парус! Здесь веет каким-то холодом, будто пахнет бедой. Должно быть, друиды близко. Поднять! Сильно! Держи оружие покрепче. Это место пожалуйста. Чувствую прилив сил.